3 простых шага при лечении кашля у вашего ребенка. Поехали! Первое. Вложение воздуха. Очень важный момент. Сколько времени вы бы не тратили на ингаляцию увлажненным кислородом вашему ребенку, если все остальное время ребенок будет дышать сухим воздухом, лечение напрасно. Второе. Проветривание. Необходимо проветривать комнату вашего ребенка каждые 2 часа. Третье. Температурный режим. Температура комнаты должна составлять 18-20 градусов. Если это видео оказалось полезным, подпишитесь на мою страницу, поставьте лайк и поделитесь данным видео с вашими друзьями.